Всем привет! Сегодня с вами Женя. И сегодня мы Я будем дракон! И сегодня мы будем проходить башню ада. Сегодня со мной мой друг, только он наблюдает, как я видео снимаю. Потому что я лох, не могу ничего пройти. И сегодня мы будем пытаться пройти этот паркур. Не мы, а ты. Я уже пытался, сразу сдох. На первом... Это кто с тобой так сделал? Лошара синеволосая. Лошара сдохла синеволосая. Прикиньте, меня сделал синеволосый. Я убью того, кто это сделал. Это всем так делают. Твой экран сделает. Минус. Ребят, я докажу, что это не паркур, а психушка. Если, конечно, у вас есть Gravity Coil, проходить за секунду. Люди, сейчас я зайду. Вот Сейчас- видео мне сохранено. Сейчас ко мне зайдет мой Дурак. друг по имени Дима. Ага, значит ты Женя. И сейчас мы будем пытаться с вами пройти. Раз, два, три. Гоу. Это невозможно. ГГВП. И вы убедитесь, Все, вам я сейчас свой скин покажу. что Смотрите. вот Вот это Дима, короче, мой сейчас друг. вам покажу. И меня сделали опять синеволосый дым. А у меня что с сделали. руками? Что с мечом у меня? Да почему я уже сдох? Я говорил, было. Мой брат нубло. А ты будто не. Короче, давайте проходить. Ну, А я вам... там телек орет, ничего. Да я пошел рыдать. Ладно, короче. Все, ГГВП, вы меня разозлили. 55, Почему я не на компе сейчас играю? 54 секунды осталось. Наконец-то, слава тебе, Господи. Самый невозможный паркур сейчас уйдет. И это, ребят, если вы когда-то зайдете в эти паркуры, не надейтесь, что вы пройдете. Это психушка. Люди есть, которые проходят за секунду, за минуту одну башню надо, прикинь. Я это вижу. А что мне? 4, 3, 2, 1. Психушка. Короче, давайте начинать. Давайте начинать новый паркур. Я упал. Раз, два, Смотрите, щас 3, 4, 5. Мы. Это невозможно. Это, блин, психушка. Как я сдох? Это психушка, ребят. Это ли... А это вообще Это психушка. изи, просто я на телефоне. Дима, сюда иди. Хочешь, тебе дам щит? У меня много денег. Давай. Нет. Ах ты ж. Ребята, Если бы я сейчас на компе был, я бы этот паркур за секунду прошел. заходите в ссылку в описании, подписывайтесь на моего брата Диму. У которого канал нету, да? Канала нет. У меня канала нет. У него есть канал. Заходите в ссылку в Какой, описании. скажи мне, пожалуйста, как он называется? Молчи. Никак. Ты можешь поставить на паузу запись. Продолжим? Продолжим. Сейчас я вам докажу, что это невозможно. Это возможно. Люди уже некоторые Прошли. Вот некоторые люди с донатами, не верьте. И сейчас мы будем это проходить. можно. Многие проходят. Блин. Вот башня ада. Это башня зло. ада. Ну, можно мне комп? Я же на компе прошел до 3-й стадии. Прикинь. Заходите. Ссылку в описании, подписывайтесь на галку Жени. Кто? И жоп.